Так, гандоны драные! Я знаю, что вы там! А ну, вышли дружным строем! А ну, убрал ты свою херню! Ебать, да у него хера нет! Да есть у него, блядь, хер! Он его заправил! А ну, назовитесь, пидоры больные! Я Джей, а это мой друг Натурал, Молчаливый Боб! Только не говорите, что не слышали про съемки нового фильма-комикса по старому фильму-комиксу, основанному на вашей жизни. Ты про эту нафталиновую шляпу со звездями? Да она ж соснула хуйца! И очко вылезало. Ваша честь, я протестую. Отклонено, она и правда соснула с обоих концов. У нас есть 3 дня доехать до Голливуда и помешать им замутить этот ребут. Мальчики, я стала мамой. Джей, глубокий вдох. Сейчас ты увидишь плод нашей любви. А я что-то, наверное, закажу тест на отцовство. У них девочка. Да нет, Джей, вот моя дочь. Сокол тысячелетия. А вы можете взять нас с собой в Голливуд? И раз-два, блядь, там райончик, сука, блядь, гетто. Вы или отвозите нас в Голливуд, или я обоих порешу на моей же, блядь, лужайке. И вот тут вступает музыка. Осенью. Бля! Хорошо, что вы там куете. Я на той неделе подвозил одного, так он обосрал мне салон. Вы не представляете, как трудно из кожи вывести запах. Пацаны, которые сняли... Слышь, нарконавты, погнали. Клерков, лоботрясов, погони за Эми, Догму и Джей Молчаливого Боба. Наконец готовы? Ей! Наш Джей! И тихоня Боб. Стать отцами. Я тут узнал, что стал отцом, но я хз, как быть батей. Да любой производитель кончины может стать отцом. Но батя делает только любовь. Трёшь за любовь и мысль с пущенкой приправляешь? Вообще некрасиво, бро. Джей и Молчаливый Боб. Перезапуск. Вы чё за этот ребут думаете? Хуйня это. Да, хоть убейте. Кто это говно снимать-то будет? Кевин, ебать его, Смит? Похоже, что этот ребут наебнулся тазом. Сценарист и режиссер Кевин Смит.